Вот этот вот набор спас меня от удушающего кашля, которого я просыпалась в 3-5 ночи и не могла уснуть, пока полностью не откашлюсь. Это просто было ужасно. Что я стала делать? Я стала принимать новамин. В составе него находится витамин А, С и Е. Он применяется и при пневмонии. Также принимала легкое дыхание, чай 2-3 раза в день. Здесь у нас находится липа, кусочки яблока, мята, цветки ромашки и душица. Ну и растирала грудную клетку вот таким бальзамом корень, в составе которого 14 различных трав. Он тоже обладает противовоспалительным, а также помогает при простудах и при кашле.